Я даже не видела, что здесь такая красивая тропинка к морю ходит. Красота. Да, Ой, как же красиво, боже. Нашла выход из ситуации, как есть где-то. Фитнес-багет в 5, куриные котлетки 2, водичка. Все прекрасно. Пойду сидеть на набережную. Решила домой не торопиться. Лучше здесь поем, посижу, понаслаждаюсь морем. Сейчас шла просто мимо, смотрю. У меня за все товары списались, хотя сегодня не получилось им выдать, потому что интернета не было. Я сейчас смотрю, что деньги списались, я куртку хотела отменить. Но они сейчас не могут это сделать, но я решила зайти сразу, узнать. В итоге куртку оставила, там просто завтра зайду, просто отменят и все. А то я только думаю, обалдеть. Как в этот раз переезжайте в Анапу, ни в коем случае не селитесь в районе Гаргипия. Тут реально всегда ветра нереальные. А сейчас Нордост — это вообще какой-то ужас. Тут опасно жить. Не выйдешь, не дойдешь. На Анапском шоссе все-таки таких ветров нету. Хотя мне клиенты говорят, что раньше тоже такие ветра были, когда поле пустое было. Но, видимо, они просто здесь не жили, и люди особо-то и не почувствовали там ветра. Рубрика «Товары за кэшбэки». Это товары за рубли за отзыв. Взяла Диме, подарю. Тут классный набор такой. Нам с собой брать. Здесь получается термос. Прям в подарок очень здорово. Такая открытка здесь. Какие-то QR-коды, чай, ленточка подарочная. Я уж не буду завязывать. Нет тех вершин, которые покорить нельзя. И 2 чашки. Тут 1 чашка, и тут еще 2 чашечки такие. Классный набор. Там половина вернется. Выходит недорого. Здорово такой. Не актуалочка. Новогодние носки. Помню, такие на Садоводе в подарки тоже покупала. В заказы обычных. Носки никогда не будут лишними. Тоже там на какой-то другой товар надо будет отзыв оставлять. Он проснулся. Так, куда-то полез. Влажные салфетки. Тоже интересно, отзыв будет на какой-то более дорогой товар. Они специально запаковали осторожно, хрупкое. Вот такой пакет, чтобы здесь никто не догадался, что здесь не то. Конечно, интересно изощряются продавцы. И тадам! Тут просто влажные салфетки. Да, я даже влажные салфетки бесплатно покупаю. Беру. Упаковщик здесь, куда без него, да? Что тебе, носки дать? Носки? Да, носки тебе дать. Ой. Тут батончики, как в прошлый раз, только по акции 30 рублей стоит целая коробка мюсли. Не буду распаковывать сейчас. Там с клубникой просто в прошлый раз потеряли, и вот, наконец, я их забрала. Хотела мыться пойти, в итоге кот сказал, я пойду мыться. Сам запрыгнул, сидит. А как мне мыться? Жоп. А мыться-то как мне? Что ты тут делаешь? Что, мыться будешь? Включить. Буду включить? Да? Сейчас включу, убежишь же. Давай включу тебе воду. Уже знает.
О, что, мыться будешь? Что? А что ты хотел? Ты же в ванной. Мыться в ванной надо. Чего ты еще хочешь? М? Не хочешь уже мыться? Что, будешь мыться-то? Мочалку тебе дать? Просто сидела на скамейке, мальчик подбежал, в садик шел, короче. Ну, такая старшая группа уже. Подарил мне цветочки. Короче, девушка, дайте мне цветочки. Потом еще догадал еще один цветочек. Он говорит, поставьте его их фото. Они ставят одуванчик. Вообще, короче, кайф. Порадовал прям. Я была в настроении. Теперь в настроении. Все, открываю сезон уличных тренировок. Не хочу в зале тренироваться, но пока, по крайней мере, такое настроение. Отвела утреннюю групповую, иду на площадку. Хорошо, что она напротив дома, конечно. Такую бы, как на российской, на набережной, вообще обалденно было бы, там вообще классно. Ладно, имеем, что имеем, уже хорошо. Я пойду тренироваться под солнышком. Сегодня небольшой ветер, надоел уже, но тепло. Такая красота. Вон там уже занимаются бабушки, дедушки. Красота. Еще ветра не было. Тут всегда будет. Там девушка на площадке ходит, уже давно ее видела. Она такая молодец, еще такая мотивация. У нее 2 сына. Она их сажает, им чего-нибудь дает. Сначала прыгает на скакалке, потом тренируется. Вообще красотка. Вот я ее в пример всем ставлю. Вообще молодец. Причем не то, что у нее там спокойные дети. У нее там и сын один убегает, там она тоже, он там истерит все на свете. Но человек мотивация, он хочет, и здорово. Как обычно, стою на остановке. Здравствуйте. Теперь я вот здесь стою в сторону вокзала. Уже 15 минут, конечно же, никакой автобус не успеваю. Только даже шаурме куличики продают. Прикол. Я сегодня до вокзала не дойду. Сколько красоты тут. Фонтан там, цветочки. Там еще высаживают фонтики. В России, кстати, тоже в этом году, сказали, очень много высадят. О, хоть здесь пройдусь, уже 5 миллионов лет не была. Я как переехала в Гаргипию, так все, там застряла. Здесь хоть это, реально чуть-чуть курорт почувствую, хоть на море посмотреть, вон оно. У меня утром, вечером тренировки, мне вообще не до этого в обед сюда ехать. Ну вот, и еще и не доедешь. Ой, красота какая. Еще памяти на телефоне нет. Вообще красота какая. Немножко вам вайба Анапы, умиротворение. Да, здесь, конечно, другой совсем в центральной части. Все такое. Там-то Собчакском. Ну, обычной жизнью, короче, люди живут. А здесь курортный. И, кстати, у меня в подъезде вообще, мне кажется, всего несколько человек живут на весь подъезд. Ну, сейчас, по крайней мере, наверное, посуточно будут сдавать летом. Вот, то, что у меня на площадке один только сосед. И так я сколько хожу, пару человек только видела. Если у меня там в посаде, там, в 12 этаже надо было ждать лифт, то здесь он всегда приезжает быстро. Потому что нет никого. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Бежим, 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 ребята, не отстаем. Раз, два, три, четыре. А эти, которые бегают по большому кругу, они что, провинившиеся? А где там море-то? Я что-то не поняла. Вот тут, что ли? Ничего непонятно. А, с балкона ты говоришь. Прям как будто в фасад вернулась, слышь, точно такие же электрички. Сейчас это Анжелке покажу. А почему у нас только такие? Кирилловский. Выход производится из первых 2 вагонов. След Гайдук.
стоит. Убедительная просьба недопровождать тембр вагона прохода по салонам и посадочные места ручной кладью. Для размещения ручной клади Надо Панаму идти покупать. Ташкент просто. Неужели завтра будет холодно, да? Не верится даже. Вокзал какой красивый. Я с подписчиками разговариваю. Сколько людей, сколько машин, так непривычно. Ой, я как будто из конуры вылезла из какой-то. Чё, шаурмидзе? Стены тут все в объявлениях. Быть. Нет, птички. Травкой пахнет, красота. Цветочками всякими. Вот этим желтеньким пахнет, наверное, как летом прям. Здесь, по сути, уже лето, наверное. Блин, нифиг знает, что это. О, как все зелено, с травкой пахнет. Там какие-то прудики. Красота. Там стадион Кубань. Блогеры. Нет, столы у нас поставили по городу. Ракетки с шариками. Просто сердечко. Я думала, что-нибудь тут будет написано. Что-то люблю. Это с белыми. Любимые грузовички. Да, и как в Сочи, прям вот так вот. Такие деревья красивые, дома. Ура, пятерочка, пятерочка. Да ну, как непонятно. Лучше магнитик отсюда купить. Что он там есть, нет? Тут даже две кофемашины. Сразу две наливаю. Но цены вроде как дороже. Ну, наверное, не на все, но бананы здесь по 190. Где тут? Вот, по 194. Сейчас обалдеть. Такой садик красивый, такие дома. Вот такой дом. Валберс. Нормальная такая площадка просто во дворе. Вообще, короче, обсуждали в группе переехавших. Где-то вот здесь сняли квартиру. Но оказалось 2 километра от парка. Думали, прям рядом с парком. В итоге идти еще очень много. Уже 16 тысяч шагов находили, а только время час дня, и мы еще ничего и не видели. Ну, короче, как обычно. Ну, вот такие дома на Гаргипе похожи. Но здесь, конечно, классно. Простор, столько всего, огромная, полная цивилизация. Ну, подъезды здесь такие же, как у нас обычные. Как Гаргипе. Какой этаж? 6-й. Не так. О, такой мягкий лифт. О, даже зеркало есть в лифте. Я как чучмек, правда, выгляжу. 6-й этаж мой, да? Ой, херки сколько, да? Тоже 16-этажка. Ну, мне кажется, такие же дома, да? Ровно, точно. Ничего красивого. Не как у меня. А, на поле. Как у тебя, прям. Ой, еще.
прикольные хомяки такие с гамбургером. В каре. У нас такого нету. Все, да? Какая-то... А, это улица Франк-Парк к этому, к стадиону, получается. Сколько здесь движухи, да, всякой. Вообще по-другому, как будто в другом регионе где-то находишься. Такая, знаешь, улица красная как будто, да? Вон лошади всякие эти. Ой, не надо ко мне приставать. Вот они сладкие, а ну идем обниматься. Не надо. Любят они. Я тебе тоже за голову укусил. Он меня за голову укусил. Представляешь? Первый раз попробую. Так же за голову укусил. Да, он же рот открывает и голову засовывает в рот. Палатку установим. Ага. Может, матч какой-то, да, сегодня? Футбол подвищи. Я не понимаю футбол. Пойдем. Я ничего не понимаю. Так, и что там? Просто атмосферу посмотрим. Просто посидеть. Я не хочу, там дерутся, там все дела. Ага. Сырок Все ходят что-то. полазить. Здесь фонтанчики. Стульчики. Прикольно. Народу очень много. Пальмочки. Ой, так прикольно. Да, все ходят. Класс, да? Как будто мы где-то... Красивые. Отцвели уже. Сидим, почти дождь. Вот завтра мы будем также сидеть. Как по-настоящему, да. А что, если хорошо в дождик сидишь под крышей? Вот так надо подписи подвинуть тогда. Вам не видно. А, ну вот. Здесь вода тоже стекает. Красота. Здесь люди сидят. Красота. Здесь как будто дом 2 сходка, лобное место. Рыбки там вроде. Такая что? Форель. Я ж испугалась, глаз что-то. Вкусно пахнет так вообще. Угу. На весь год.
кафешка же какая-то. Японский сад. Ну, там талончики 15 минут выдают, и люди уже, походу, сидят там в очереди. Выдача талончиков через 2 часа, а там уже куча людей. Мне говорили, что сюда надо в 6 утра идти. От солнышка я уже ничего не вижу. Очередь в туалет. Здесь фильмы показывают, наверное, да. Почти по морю, да? Уже по морю, наверное, скоро ходить можно. Как не по нас. Что снимаю? Ничего не вижу. Детская площадка тут такая классная. Вот такие красивые деревья. Тут такие скамейки из деревьев сделали, здорово. Интересно. Вот такие вот головы детей. Очень необычно. Убегай, кот, убегай, скорее, убегай. Какие-то кусты непонятные. Так как мы думали, что забронировали жилье прямо рядом с парком, в итоге оказалось идти полчаса, дешевле 3000 ничего не найти прямо рядом с парком, цены не маленькие. Поэтому мы сидели и ждали несколько часов, когда потемнеет. Конечно, лучше идти еще попозже, когда совсем темно-темно, но мы уже устали. Но обязательно парк нужно посмотреть и днем, и когда темно. Они прям совершенно два разных места. Когда все светится, конечно, вообще здорово. О, что себе там? Как это в ботаническом саду в Москве. О. Че, как будто рассвет, да? На телефоне, смотри. Да и так, в принципе, да, как будто рассвет такой. Ага. Здесь не были, да? Днем. Вон там тоже какие-то эти. Да нет, просто там отсвечивает лепнина какая-то. О, что тут, смотри, обалдеть. Озвучка. Спасибо.
А, это какой-то ресторан? Ой, свадьба прикольно, да? Ой, смотри, как на камере. Синяя. Ага. А вот так нет, смотри, все, оттенила. По пути к парку есть какой-то магазин, овощи, фрукты, называется, вроде как сетевой в Краснодаре. Очень интересно было посмотреть, много необычных фруктов, но даже самые обычные огурцы стоят где-то 450 рублей. Ну, турецкие всякие эти штучки. Да здесь понятно, что ничего дешево не будет. Ну, так интересно, по пятнице. Больше за подачу, да? О, это что такое? Гранадила. Ой, смотри, какой арбуз. Маленький. Таиланд. Разные мясо. Перец. О, какие грибы. Прикольно, да? Интересно. Ой, какой гриб, шампиньон. Артишок. Мандарин китайский. Ага. Вот какой-то этот такой богатый. Бананы 195. Как вода. О, батончики всякие. Йо-батон. Да, я думаю, нет. Что, ценников-то не знаю. Ну, понятно. А, видимо, 120. Ну, это нормально. Так, и это стоит. О, вот он. Он стоит вообще, конечно. Видишь, этот появился. Он, по-моему, дешевле на этом, на Озоне. Ну, типа, то есть, это тоже дубайский. Обычно рублей 200 стоит. Ну, тоже такой же чип и спорт. О, малина, смотри, сушеная. Клубника сушеная. Я какую-нибудь клубнику сушеную. Ой, все, это мои любимые, я сейчас умру. Я бы все съела. Вот в шоколаде, видишь, такие. Что-то дорого вообще. А где такое же, только недорого. Да. Ой, у меня слюни, я не могу. Все в отпуске, ты знаешь. Такую квартиру арендовали, правда, здесь у нас, как у всех туристов, уже не совсем порядок. Вчера мы совсем устали, чтобы дом вообще такая красивая ванна, ремонт, все классно, все чистенько, аккуратненько. Дом как моя Гаргипия, но здесь слышимость еще хуже, это какой-то кошмар. Там девушка какая-то орала, как резаная матом, я не знаю, до часу ночи, наверное. И, в принципе, сидишь тут как будто реально в картонной. Здесь, конечно, цены намного дешевле, чем в Гаргипии, но качество постройки еще хуже. Но если в Гаргипии 7 миллионов однушка, я уже посмотрела, то здесь около 4 миллионов. Конечно, разница в цене глобальная, о чем я и говорила, то, что здесь 3 миллиона, если хочешь жить на побережье, надо переплачивать за нормальную квартиру. Ну, либо жить уже не в побережье, в Краснодаре. Но пока я этот исход тоже не вижу, у меня полный клубов в голове, я вообще ничего не понимаю, что происходит в этой жизни, поэтому покажу вам пока красивую квартиру. Ремонт классный, я, конечно, обожаю. Это студия, такая не маленькая. Обожаю, конечно, такие, когда все чисто, ремонт. В этом плане, конечно, в российские проблемы таких квартир, только если в южном районе, в новостройках, но они стоить будут от 30 тысяч рублей. Здесь, кстати, аренда стоит посмотрела, на такую студию будет 16-18 плюс коммуналка, если однушка где-то от 20 тысяч, ну там 20-21, не больше. Поэтому ценники здесь, конечно, намного ниже, чем на побережье, но не на побережье. Но ремонт, и все хорошо, вода, все есть. Российские с этим проблемы. Вот. Так что тарелочки здесь все было, там даже сахар, соль, там чай. Стаканчики, чайничек здесь, микроволновка, все там досочки, такая плитка, стульчики, телевизор достаточно большой, это кровать, удобно, кстати, все подушки, такая вот классная. И вид, но вечером классный был, такие огонечки были, все там балкон, еще даже на балкон не уходила, сушилка там есть. Вот, в целом прикольно, классно, конечно, если бы не слышимость. Конечно, за слышимостью я бы не стала такую квартиру все равно, наверное, покупать.
Что вот так вот. Все время, конечно, непривычно мне уже студия. Все время мне кажется, что вот тут вот должна быть кухня. А так действительно, сейчас пока ничего не знаю, ничего не понимаю. Вообще какой-то ужас в моей голове творится. Ой, в каждом городе, понятное дело, есть свои плюсы и минусы, но на юге это особенно чувствуется еще, когда это новые города, как бы все равно новое все, менталитет и так далее. Вот еще и цены тебя поджимают на недвижимость, на съем квартир проблемы, разные другие проблемы. И я вообще, конечно, не знаю. Анапа, она для меня прям в голове как что-то временное до сих пор, потому что это курорт. Я опять же ничего не загадываю. Может быть, 300 раз все поменяется, но пока мне прям в ней не знаю, как это объяснить. Ну, в общем, какая-то ограниченность чувствуется. В Новороссийске много проблем именно для закрытия базовых потребностей человека. Мы уже вторую вот квартиру снимаем, везде проблемы с водой, в этой квартире еще хуже. Чтобы вы понимали, ее уже отключают в 10, потом течет тонкая струйка горячей, и включают ее только что-то около 7, что ли, полседьмого. И опять же напор горячий никакой, и у тебя либо ты моешься, у тебя либо кипяток, либо ледяная. И то есть ни туалет смыть, ничего. У меня подружка говорит, а как с детьми? Я говорю, ну так и живут на первой линии Адмирала Серебрякова, получается, это ну, вот Равнабережная, старые дома, там вообще нет воды, там люди просто всю жизнь с ведрами ходят, ну я уж не знаю, живут там, не живут. Поэтому сложно. А если искать уже в новом, только южный район идет, а нам южный район неудобно по работе, по работам. Там, ну да, есть новостройки, но тоже вопросы все равно, хватит ли накопителя, особенно летом, тоже могут быть проблемы с водой, понятное дело, что не настолько, но хотя бы новые, да, чистые дома, не как здесь убитые, потому что старые дома, они убитые действительно, как бы там, и, ну, там цена будет от 30. Ну, блин, на 30 тысяч это тоже столько денег выкидывать. Я просто столько денег выкидывала в аренду квартир, что я уже столько бы квартир на тот момент накупила. Очень жалко. А сейчас с нынешними ситуациями, с нынешними зарплатами, зарплаты вообще не, ну, непонятные. И как бы как, не знаю. Получается, всю зарплату выкидывать просто на квартиру, в которой еще будут вопросы. Поэтому тоже сложно. Ну, и много других еще там есть моментов. Краснодар, не знаю, пока мне вообще здесь для жизни не нравится, то есть для меня это такая Москва, приехать погулять и уехать, как бы с тем я здесь сталкивалась, это с бешеными продавцами, хотя вот, кстати, на южном побережье я ни разу таким не сталкивалась, вот за больше чем полгода, все всегда доброжелательно, наоборот, как-то, не знаю, как-то вайб, видимо, города другой, как в Москве, более все такие быстрее, там, озлоблены, ну, вот это вот вся ерунда. Но, опять же, это не обобщение, ну, просто вот с чем я столкнулась, например, за эти дни. Но цены на недвижимость, можно сказать, в 2 раза ниже, и потом это будет комфортное жилье, то есть с водой, там, в новостройках, все, районы целые, там, развитие, там, если для детей, не для детей, понятное дело. Ну, потому что это миллионник, это столица Краснодарского края, тут и говорить нечего. Это то же самое, что мы в Москву ездили. Поэтому пока не знаю, для себя пока ничего не поняла, я думаю, ладно, пускай жизнь течет как течет. У меня до августа еще точно там квартира в Анапе в любом случае. Пока ничего не понимаю и не знаю. Так что вот такие вот дела. Хочется, конечно, хочется уже где-то осесть, уже нормально, уже чтобы там в своем жилье быть. Но пока вообще понимания нет никакого. Водички. О, фига. Девять сегодня. Непослушание. Булка с сердечком. Бананчики. Хлеб. Все. Ты как с собой фуру решила тут брать? Битком вообще. Миллионник. Москва. Миллионник Москва. Да. Нет, они тоже к моей семье ездят. Слышь, как жарко, да, им здесь летом? Жарко, как летом, да, им здесь? Он уже прячется. Ой, большая вкусная толочка такая огромная.
сюда море с горами, и вообще хорошо было. Зелень, зеленушечка. Просто ее должны вырубать, а сильно этим не занимаются. И в итоге она размножается, и ее все больше и больше становится. И поэтому концентрация огромная пыльцы вот этой всей. Да, здесь кафешки всякие, конечно, интересные. Да. Узнали. Погода только. Ну, какие, смотри, интересные, да? Красиво как. Птички тут какие-то, да? Другие. Видимо, они в таких деревьях живут. Там столики, по-моему. Хотя здесь, по-моему, нет столиков. У нас столики есть. Зашли за кофе здесь на Красной улице. Здесь другие столики, стульчики. У нас другие. Ну, а так все то же самое. Выпечка. Нет, здесь пиццы, как вчера в той пятерочке. Точно не останешься. Тут даже какой-то мини-парк, сквер. Там вот за часами. Как в Анапе часы почти. Что-то написано, кстати. Красиво. Везде куча всяких мест, чтобы посидеть. Сколько зелени у меня на странице будет. Угу. Как в Анапе автобус. Торговый центр, галерея. Ну, это торговый центр еще другой. А здесь Красная площадь тоже где-то есть. Ну, в смысле, торговый центр. А, это Пимс, эти чай за 400 рублей. Ой, да, это мой привычный торговый центр. Может, из-за того, что из другого региона. Да. Я из деревни. А пойдем посмотрим, что там. Вау. Азиатская бистро.
какой-то заброшенный цирк, походу. Старый такой. Галерея. А будешь так этими глазами идти спать еще? Ой, как прикольно. Ой, какой трамвайчик. Река Кубань. Привал. Ничего не видно, правда, тут? Банан. Кадры. А что, кататься можно. Все, идем на мост влюбленных. Что там, влюбляются? А, поцелую? Я думал, влюбленных. Ты мне сказал влюбленных. Вот ты мне этот... Вот так вот. Люди подумают, что я в Тюмени снимаю. Ой. А что, тут целоваться надо, что ли? Да. Если не хочу целоваться. Да не целуйся. Ладно. О, сейчас Нью-Йорк тут. Прикольно. Тайское мороженое типа. Здесь классно сделали, поставили дерево любви вместо замочков всяких. Очень здорово. Такие листики. Сейчас с семенами, как замочки. Так, пойдем смотреть. Там еда какая-то. Вот здесь такой огромный парк. Вот схема. Стоит там, челюсть держит. Угу. Техниками. Куча аттракционов разных детских. Сцена. Поехать, наверное. Сейчас эти пробки все. Какие-то знаки нарисовали. Кружочки. А, им пометили, наверное, что их спиливать будут, наверное. Все спилили, деревья. Как там красиво. И платно, скорее всего, я думаю. О, как
вкусно пахнет. Покушать какой-нибудь пойти. Сейчас шашлыка с овощами. Ага. Мы сначала перепутали кассы и пришли на кассы дальнего следования. И так интересно, чтобы купить билет, как в Сбербанке, надо сначала взять талон, и потом по талону приглашают. Туда. Слева. Оказалось, что это на дальнего следования талончики надо брать. Идем в пригород. В конце ребятам даже аплодировали. Так здорово и атмосферно. На сегодня все. Ролик получился очень длинный. 2 дня пыталась смонтировать. Пишите комментарии, пишите, были ли вы в Краснодаре, как вам этот город. Всем хорошего настроения и всем пока-пока.